Bayraytu assanta Мергом арте фирма Кашимандар Байрай Гават. Всех приветствую на своем канале, на канале Асса, канал Фреда Асметанти. Сегодня я хочу продолжить лекцию об астинской букве М, конкретнее о самом древнем языке мира, древнейшем языке мира. И с чего бы я начал? С того, что если... Давайте я лучше скажу, прежде чем начать, скажу, что это сугубо мое личное мнение. Вот то, что я познал, мои знания, я этим делюсь. А дальше делайте сами выводы. Это будет интересно тем, прежде всего, те, кто изучает культуру ариев, культуру осетина, лан и религию. Вот вам будет это интересно. Язык, который считается древнерийским языком, который изучают многие лингвисты мира. Ну, дело не в этом. Вот смотрите, просто послушайте, а потом сами делайте выводы. Заранее предупреждаю, не задавайте мне сейчас вопросы, чтобы я не сбился с мысли. То есть это не эфир, где мы ведем дебаты, диспутируем и так далее. Просто вам на размышление тему. Я сам об этом размышляю, вот просто хочу с вами поделиться. Дальше думайте сами. Вот если б мне... Вот откуда я, да, буду знать о древнейшем языке мира, если я не лингвист, никакое у меня вообще образования нету в области. Я не... Ну, я как человек, интересующийся своей культурой, древнейшей культурой, религией и языком в том числе, хатягавзак. Как предки в Амбесантах нам завещали, мудрейшие предки, мы-то знаем, что будет впоследствии. Амахка Амана Родикананта Фастагата. Кто нас вспомнит, тому остается наша слава. Раздари Рономая там фал Невзакра Сухтаре Хатягал. Раньше мы имени Мирон были, но красивее наш язык Хатя. Хатягал, что за... Хатун переворачивал, сакральный язык. Да, европейские, арийские языки, это язык Вести, санскрит, это сакральный язык. У нашего языка есть основы, в том числе и русский язык. Но это потом, если затрону эту тему, зарядками. Ну, смотрите, я откуда буду знать о языке, если я не лингвист? Ну, не обязательно, я считаю, что не обязательно, да, где-то образование, хотя, да, конкретика там по многим, в общем, не халам-балам на самом деле, но вот я считаю, что лингвистам не хватает религиоведения. Почему? Потому что у звуков, у букв есть вообще все-то с чего-то же произошло с первичных звуков, да, если мы глобально охватим сотворение мира, как описывают сотворение мира? Вначале было ничего, это ничего, это я к лингвистам обращаюсь, они не учитывают этих моментов, и они очень важны, очень, чтобы они полноценно охватили языковедение, потому что у нас язык, он на основе символизма, символика. Символизм. И языки, звуки, а это и энергии, тонкие энергии, да, назовем, скажем так. Если
углубиться, да, в религиях, писаниях о том, как произошел мир, в том числе и по документальным фильмам, что из одной точки, из вибраций звука О, О, в индуизме, буддизме это Ом, у нас этот звук фигурирует в молитвах Оммен или Аммен, да? То есть, что такое О? О – это звук, вибрация, от которой возникло все мироздание. То есть, это обозначение абсолюта, то, у чего нет времени, начала и конца. Просто вечность, просто обозначение вечности. Это совершеннейший символ, круг. Поняли, да? А уже точка в центре, вот то есть далее идет символика, точка в центре, это уже сотворен, да, есть Творец, да, ну вот как описывает, из одной точки возникло все, и мы, вот наша культура несет тот смысл основы, что мы часть этой точки, начала, и в каждом из нас этот есть дух, частица, и то бишь частица Бога в каждом из нас или в нашей культуре, арии, асы, нарты, там синоним один, возданы, то бишь синоним один на русский язык богоподобный. Что значит богоподобный? Сразу уберите образы, которые вам в писаниях внедрили в подсознание, образы. Богоподобный в нашей культуре, не считая, ну, нравственность, это все с эволюцией, это все формировалось, принципиальное устройство человека, души. Но в изначальном своем вот начале богоподобный – это имеется в виду то знание, что в нас есть частица Бога, то есть Дух. И с этим никто спорить не будет. А кто будет спорить, он или придумал, или шизофреник, или вообще не буду. Скорее всего, шизофреник или обманутый. Речь не о них. Но это факт, это наша культура несет. То есть это лишь одно. То есть вот это понимание богоподобный или воздание, дон, оно обширное понимание. Это в том числе, конечно, и нравственность, истина. То есть кто такой Арий, воздан, или то бишь как Иисус, несший знание о том, что Дух бессмертен. То есть наша культура в наших терминологиях это тоже заложено, это понимание. То есть прежде всего это, а потом уже идет, чтобы порядок был в обществе, хаоса не было, это уже нравственность, да, человеческие ценности, они тоже с эволюцией. В общем, принципиальное устройство души. Вот так далее, точка, да, это уже Творец, и когда мир возникает, как в документальных фильмах, чтобы вам было более понятно и ясно, из одной точки вот эти лучи расходятся, и возникает крест, символ крест, потом это завихряется, то есть, ну, как возникает мир, рождается Вселенная и крутится, да, по часовой. То есть образуется солярный символ. Что вы должны понимать, что символизирует основы солярного символа? Прежде всего. То есть это нематериально, то есть это символ, что вы в общем и целом поняли, вкратце это символ Творца и в том числе нас с вами, как богоподобных. Принципиальное устройство души. Вот такие знания она несет, я вам далее поподробнее расскажу. То есть не просто лучи, а чего мы сотворены. То есть принципиальное устройство души. Вот это вы должны понять. То есть, что такое солярный символ? Это тот же крест, только в движении. И не смотрите на них шаблонно, а вот вообразите вот вживую. Как вот вы смотрите документальный фильм, и мир возник, так и вот на эти символы надо смотреть. То есть, если кто-то думает, что это крест относится к Библии или к чему-то, то это ошибочно. Ну, крест именно у христиан, он
с удлиненной. Но опять это все символы мироздания. И кто-то себе из чего-то вот... Они фигурировали в культурах у нас. То есть был и есть языческий крест. И он несет, хотя в Библии крест это обозначающий смерть Иисуса, распятие. Есть мнение о том, что это не, что это символ смерти там. А вообще крест так таковой, это в глубине вот своего смысла, он несет именно то, о чем я вам рассказал. А потом уже солнце, зодиакальный крест. И смотрите, то есть, смотрите, вы должны сейчас представить, и в том числе нашу культуру, культ, 3 пирога, как мы делаем. Вот смотрите, я вам рассказал о том, что лучше, наверное, правильнее будет сказать, я сначала обозначу один момент, ясно внести. Вот опять вернусь к вопросу. Если бы меня спросили, какой самый древний язык, да, кто является носителем этого языка, то я бы сказал так, у того, у кого фигурируют символы мироздания, Вселенной, Творца, то есть то, о чем я вам рассказал, то есть звук О, а теперь вспомните, когда мы в культе 3 пирога, в молитвах мы что произносим перед тем, как начать молитву? О-ху-цау. О-ху-цау. Или оммен, да, потом впоследствии, когда выкрик идет, оммен. И в буддизме, индуизме там есть мантра. Корни. Посмотрите вживую на этот символ, он фигурирует в наших танцах, естественно. Непосредственно вот это я Або сказал. А теперь я вам сказал далее, что О это символ абсолюта, от которого возникло весь мир, да, и мы в том числе, являясь частью этого, Нарта, Арта, Аста, богоподобный. И вот смотрите, далее образуется, вы поймете, что наш язык и вот эта фраза, оно несет. Это вы нигде не узнаете и не услышите. Ни один лингвист, ни один религиовед вам не скажет. Потому что и никто и не скажет, если даже узнает. Но смотрите, дальше возникает, я вам сказал, из круга вот этот солярный символ, крест солярный символ. То есть это уже хуцау. А теперь вспомнили, да, мы произносим в молитве, как я сказал, о хуцау. Хэ это что такое? Хэ, если мы посмотрим букву, она же образует крест и солярный символ. Если вообразить это вживую, да, символ, то, что я вам сказал, то так есть. Вот, допустим, а теперь смотрите. В Евангелии Бог о себе как говорит? Аз есмь. В славянских языке, да, в кириллице, там аз тоже фигурирует, аз. Да, и вот присмотритесь, то есть опять-таки идет обозначение Бога Творца, то есть нас с вами, да, по сути, мы как часть богоподобный. И теперь вот смотрите на эту букву, да, буква осетинская, посмотрите, как она вот в точности, вот все, что я сказал, здесь и фигурирует буква, не буква, а крест. То есть мы видим тут солярный, на солярный лад, мы видим тут солярный символ Бога Творца, потом хуцау, то есть о хуцау здесь одновременно идет, да, вот это аз. От аз идет арт, вообще понятие аша в Авесте
В авесийском языке это понятие аша, понятие аса, производное от арта, то есть дух Творца. Древнее название Азии – Асия. Ази, Аз, везде Аз. То есть это, когда мы говорим Аздан на себя, на нашем языке Аз, это уже все равно, что осетин или, да, осетин на себе скажет, что он богоподобный. Аз есть, как в Евангелии. Понимаете, это уже говорит о том, что это свое мировоззрение, идеология, знание мироздания, о том, кто мы. Просто даже вы аз говорите на себя, я аз. Понимаете, на все вопросы ответ вот очевидный. Аз, кто такой? То есть Бог есть там, где ты есть, и все есть Бог. То есть одновременно вот это, да, хуцал, но это и не материально, а в материи, через посредством материи с эволюцией это уже хе, это зодиакальный крест, символ солнца, свет. Отсюда и культ огнепоклонников огня, то есть и о том, и от кого нарты, то есть эти, как его, нарты, арта, аста. Есть такой Кадак Асаваси, которого Всевышний сотворил из духа своего, то есть огня. Есть Саваса, а теперь звучанию, как слышится, савастика, одно и то же. Совпадение? Нет, конечно. Одна и та же символика, только Саваса – это символ, образ человека, а это солярный символ. Это одно и то же. То есть человек несет символ креста, да, если он раздвинет, по сути, образ несет. Это же одно и то же, символы мироздания. И по звучанию они как схожи. Первопредок Саваса и Савастика. Одно и то же. Пословица есть в нардских сказаниях. Нарт арвон жингай равзурданца, ма жингай артхуартунца. Нарты произошли из небесной искры, небесного духа. Давайте я вам так сделаю, чтобы вам поинтереснее было. Но не убирать свое внимание от этой буквы «Э». То есть, как вы поняли, еще я добавлю то, что вот здесь я обозначил. Ну, давайте все-таки я скажу о том, что мое мнение, что вот эта вот данная буква «А», образующая именно солярный символ, в том числе обозначающий, здесь мы видим и в том числе символ, то, что мы в молитве произносим, охуцау. Да, вот хэ буква, да, по сути. Сейчас я вам покажу. Так же и получается, вот смотрите. Видно вам, вот так если сделать хэ, вот символ бесконечности. А, Б, В мы не будем тут рассматривать. По сути, тут все эти получаются. И по сути можно сказать, что вот от этой буквы, если это символ Творца, начало, да, вот через символику мы будем рассматривать наш язык, то все вот прямо в точку. То есть от этого символа получается практически все буквы, Ж буква там. Вот посмотрите, я вот здесь специально сделал. Это я разработал шрифт на солярный голландский лад. Голландский шрифт прописной. У меня еще есть на латинский вариант. Его я здесь еще не сделал. Ну, вот такой. Ну, вот смотрите, вот я внизу. Видите букву и посмотрите, какие вот Т выходит, Ф, А, С, Б. Вот эти все буквы, по сути, они, вот цифры тоже. По сути, я там просто сделал и так далее, и тому подобное. Поняли, да?
Логическая связь есть с этим. То есть это язык символизма. Астинский язык – это сакральный язык, язык символизма. И он в нашей культуре везде он отображен. В танцах, песнях. Он же речь сегодня о языке говорит. А дальше уже думайте сами. Но вот смотрите, я вам описал сотворение мира, как вы знаете, через, то есть документальный фильм, это понятно, а теперь возьмите наш культ «Три пирога». В точности, как мы начинаем его от начала до конца. То есть раньше у предков не было, да, документальных фильмов, зато через такой культ это целый институт вот в такой форме театральной можно, номер такой театральный, где можно получить образование, знания о том, как был сотворен мир, потому что через что звуки несут символы мироздания. То есть когда даже мы вначале произносим охуцау, это уже, как вы поняли, история о том, как вот там символы фигурируют. О – это абсолют, Х – это крест, солярный символ, и все другие буквы, они обозначают какой-то первоэлемент. Вот другие буквы я уже... Там идет поверхностно, прежде всего, повествование о том, что ху цау, проявление, то есть из абсолюта возник мир. А под это мы можем в сравнительном анализе из других религиях, что вот первопринципов, что идет речь, первостихий природных. То же самое в этих буквах. И этому подтверждение то, что есть такой кадр, как произошли нарты. Найдите, если кто знает, Чермена Дулаева, который это устно рассказывает, ему его отец передал, а это не все способны на это, и оно в письменном виде его нигде нету. Поэтому это очень важный кадр. Видите, они нужны нам для подтверждения этих знаний. А кто-то их как сказки, они не понимают, что в мифологиях там какие истины заключены, заложены. И вот сколько я прошу, найдите этого Дзуарилага. У него даже есть музыка там, Куртатикум, Нартиховой. У меня есть на канале тоже, я его добавлял. Он у сестры на свадьбе был. В общем, Кова Глагей. Вот найдите, кто его знает, и специально вот этот кадр, Нартисфалдистхон, происхождение нартов. И снимите его на камеру и каким-нибудь способом мне на флешку передайте или у себя покажите это людям. Это не простой кадр. Он нигде не написан. А это очень важно. Так вот, Охуцау, там говорится, что сначала был одно и то же. Вот как я вам рассказывать начал, и везде одни и те же истины. Сначала было, ничего, то бишь абсолют вездесущий, то, что говорят, дух там, океан. И из этого уже возник мир, и мы часть, то есть дух Творца. И вот там в этом кадре говорится, что вначале был Арджибардуак. Что? То есть отец всех стихийных природных царств, то есть дух природы. Он создал 6 мужчин, вспомните семибожие, и даже в счете Ил-Дуарта, в подтверждение этому я забыл даже счет у нас, Е-Дуарта, то есть Е-Он-Ду-Арта искон, Нарта, Аста, 5. И что на русском? 1, 2, 3, Од. 1 Од это на астинском дух. 2 Дуа, 3 Ирт обратно. Местами, заметьте, корни меняются в словах родственных, но несущих сакральные знания, но суть не меняется. Что на русском, что на астинском языке. Это значит, что русский астинский язык
носители одной культуры, мировоззрения. Они дополняют друг друга. Нужно это все исследовать. Осетинам, лингвистам, но еще плюс надо религиоведение им хорошо знать. Вот о чем речь. Они неполноценно. Поэтому многих вещей не понимают, когда расшифровывают терминологию, буквы. Это же не халамбала. Поэтому мало иметь образования еще. И далее, то есть нас, и вот два русское, два обратно почитать Авд, 7. Как там в Библии, Бог создал за 7 дней, и вот даже в счете два Авд. А на стинском Дува обратно почитать Ауд, отчий, дух. Вопрос, кеот. Хуцаут, евдуарта, умай еумоной наравзурдан цагаси, то есть одну точки. Значит, и так все очевидно. То есть даже счет от 1 до 3. Понимаете? Даже, ну, возьмите танцы наши, по сути. Вот возьмите, допустим, фигуру человека, образует крест. В танце солярный символ. Посмотрите, когда рука одна сверху остается, другая в сторону, оно образует солярный символ. Вот я обозначил. А если развести, то крест. То есть вы креститесь в сторону церкви, а по сути вы несете этот символ. Вы и есть богоподобный. Куда вы? Вот я не понимаю, это мое мнение, не знаю, вы как, что, ну. Я не понимаю, когда в сторону церкви крестятся. Потому что для меня через призму нашей культуры истинного понимания единобожия мы есть часть одного целого, и все есть творение, зрелище, чудо великое. Вон солнце смотрит, хурцау, хуцау, хормацо. Возьмите слово «хорошо». Хор на астинском, русские не знали, что «хорошо» слово. От слова хор, хорма, ашу, хорма, солнце, иди. То есть, ну, это немного исковерканно вам звучит, но хор это солнце, а на астинском языке хуарз, ху, опять-таки хуцау, ар, ищи Бога. Опять, может, вам непонятно, теперь вспомните такое. Когда мы посвящаем еду, мы говорим халар, еду покойникам мы говорим халар, посвящение. Хала это нить, а ар это что такое? Это связь и обратно ра. В русском языке везде по смыслу вот словах позитивно несущих, благостных, таких как ра свет, радость, благодарность, народ. Народ что такое на русском? Нар что такое? Нарта, нарты кто такие? Дети солнца, народ. Нар, а ода это дух, дух нартов, понимаете? Это культура ария. Почитать обратно народ, вот там, или род, да, народ обратно дор. Дор что такое? Камень. Разве у нас есть такое выражение на астинском бундор, то есть о доме, да, когда говорят. То есть что за дор? Род дор. То есть разве не основа это род твой? Основа. Есть там логика? Есть. Это же не просто так. Или вот брат Сослан Тасоев мне тоже упомянул, вот идет другие слова, да, радость, рассвет, благодарность. И вот он еще упомянул тарай сом хорс, то есть рай. И ну, это я на астинском сказал, на дегорском варианте сказал хуарз, а и на другом варианте хорз, осетинском. Что на русском хорошо, что и на осетинском хорз. Везде хор или хур. Кто-то скажет, при чем здесь солнце в слове хорошо?
Это те скажут, кто не знает мировоззрение, культуру арии. Дело в том, что есть в Священном Весте еще понятие, как у нас в астинском, фарн, небесная благодать, или хварна, хвар, солнце. Понимаете, что такое хорошо? Кто-то скажет: Фред, зачем это нам вообще надо? Хор, солнце и что дальше? Но вы понимаете, что нам несет совсем другое представление о мироздании. Плюс ко всему, это нам дает истинное понимание, что такое хорошо. Слово, фундамент, база, основа. Что это благость с Творцом, связь с этой истиной, да, вот связь с Творцом нам дает. Ты связан. Ведь хорошо можно назвать все. Кто-то там напьется до белой горячки и скажет: мне хорошо. Но те, кто разбирается, знает свою культуру, он знает, что такое хор, ошо, хор мацо или хуцау в нашем языке, хор мацо. То есть не в буквальном смысле хор мацо, а это, как вы поняли, связь с Творцом, с природой. То есть и в том числе дарай сом хорз. Дарай, твой рай, он вот около чего хора, дара, ну, связь с солнцем. Там, где ты есть, там твой рай. Рай, почитайте обратно, яр. Ома ерун, опять мы видим ар, ра. То есть связь с чем? С Творцом. Был такой в Египте бог ветра, солнца, ра. Обратно почитайте, как я сказал, вот слово наше, халар. Связь с чем? С Творцом. Видите, какой у нас язык? И этого вам никто не скажет, ни один лингвист, потому что не знает мировоззрения и культуры. А почему не знает? Вопрос. Далее Ахдау, Агче, огонь. Что значит огонь? То есть дух опять. Дегдау хаше, да ас хаше, да воздан джинада хаше. Опять-таки, кто такой осетин? Аздан, воздан, ардан, осетин. То есть синоним один, богоподобный. Или Ирон, священная земля. Дегорцы, чтобы я больше никогда не слышал, что вы не говорили, что мы не иронцы. Вы должны знать этот этноним. Это наш этноним, несущий точно такую же суть. Все равно, что сказать «я не ас». И когда вы говорите «я не ирон», потому что я медес оейма, я умедес хасу, ума богоподобный, дух твой воздан. Есть подтверждение этому народ Езиды. В буквальном переводе ума изатта, богоподобный, издизм, религия. Зороастризма ответвление какое-то. В общем, вот так. И вот смотрите, еще раз к вопросу, если мне скажут древнейший язык, то еще раз скажу, там, где отображена, фигурируют звуки, да, которые не просто мы их, они же не безосновательные, вот просто так взяли и все внезапно он меня хуцау делать, или почему именно хэс, там эти звуки, слова, буквы. У всего есть основа, и эти буквы именно на основе мировоззрения, знания наших умнейших предков, которые нам сохранили. А вы еще берете арабский язык, чьи-то языки изучаете. Там. И это доказывает древнейшее, что наша религия, именно религия, культура самая древняя. Почему? В исламе, в христианстве они когда возникли? Религия, их символы вот эти. И то они не несут нам тот смысл, что я мироздание Вселенной, эволюции, не несут. Буддизм несет
допустим, еще они уточняют о 7 тонких телах, о 7 творений. Где они фигурируют? В нашей культуре. Мы носители этой культуры. Сарматы, скифы, в рамках нашей культуры это связь есть с творениями Творца. Это все есть, и оно было в естественной форме, то есть что несет в нашей культуре отображено. Кто бы что ни говорил. Поэтому я с уверенностью, и не просто, да, вот кто-то скажет там, нашел в 3 пирогах из звука О там, или А букву сделал солярный, там придумал. Но даже возьмите, я вам описывал сотворение мира, допустим, не только по документальному фильму, да, как происхождение, а по источникам древним. Например, описание древнейших символов сотворения мира по Блаватской. Вот как она описывает, да, вот последовательность. В точности они отображены в 3 пирогах. То есть, еще раз повторю, мы говорим, когда перед молитвой мы говорим о хуцау, да, это уже через звуки. Потом тот же самые звуки отображены уже в материальном. То есть, когда мы даже говорим о хуцау, это же не звук, да, если углубиться, откуда звуки. Говорят же, вначале было слово, это слово было Бог. А что такое Бог? Это получается звук. Значит, вот этот звук, первозвук есть О. Или Аз, да, вот это именно буква посмотрите, оно в кругу. И вообще солярный символ, он образует круг. Он из круга возникает. То есть вот этот символ, он символ раскрывает культуру ариев, которые многие... Вот спросите там славяноведов других, у них солярный, но вот такого А у них нету на солярный лад. Это я вам раскрыл эту тайну. И она именно вот проясняет нашу культуру, наше мировоззрение, наш древнейший язык, потому что это, если есть какой-то древнейший язык, его символ этого языка, то он, в самом. Вот мы его несем в языке, мы говорим аз или ом мен хуцал. И в то в том числе, все, как и человек говорит, так и вот отражено это в материальном. Нематериальное через звуки и материальное через культ 3 пирога. Поняли? Наш Бог там, где, в отличие от других, кто нас уводит от истинного понимания единобожия, Бог где-то. У нас он и где-то дает сознание о том, что это и нематериальное, вечное, и посредством материи. То есть это есть все, если себе не обманывают эти. Бог есть везде и во всем. Ибо никто не может сказать расстояние от человека до Бога. Никто, нету ни влево, ни вправо, ни в подвале, ни на крыше, нигде. А если вы на небеса смотрите, значит вас кто-то обманул. Заметьте реакцию вашу. Хотя это нормально. Как бы смотреть в высшие сферы, это нормально. То есть вот мое обоснование древнейшего языка культуры. И никто вам, ни один ученый, ни один там миллион. Сколько вы знаете кого? Кого-нибудь знаете, кто бы это вам сказал? И никто вам и не скажет. Кому нужны эти? Вот смотрите, сейчас я вам еще покажу. Кстати, вот эти. Здесь у меня вот это солярные символы, допустим, славяне тоже используют всевозможные тоже
Вот это и в Армении есть такой символ. Хачкар называется, насколько я запомнил. В общем, всевозможные такие символы я сделал в одном месте. И еще раз повторю, они никакого отношения, конечно, если бы я какой-то фашист, нацист был, я бы вам какие-нибудь лозунги тут нацистические. Но это символ нашей культуры. Это не моя вина, спрашивайте с нашей культуры. А это мой флаг. То есть стал он астинским, конечно. Но именно моя вариация. Есть разные вариации. Вообще, что вы знали, вот этот символ, именно я сделал главным символом нашей культуры. Вот этот и сейчас я вам. Сначала вот такой был. Вот такой. Вот этот. Вот про этот я вам сказал. Вы думали Слава Джанаев, но Слава, здесь речь о 3 святилищах прежде всего. А здесь, как вы поняли, интерпретация немного, ну. А так его никто не воспринимал как вот главный символ астинской культуры. Ну, все же знают, дракон, барс, наш символ, вот наш флаг. На основе нартиады 3 нартовских рода: Алагата, жрецы Ахсартаката, Бората. Вот на основе вот этой идеологии мировые правители, эти, например, Израиль, теократическое общество, вот у них, по сути, вот эта идеология. Ахда у них, вот, просто он у них не Ахдау называется. И вы еще мне говорите, зачем нам Ахдау. Ну, за всех не говорю, а мы его потеряли. А почему? То есть мы его воспринимаем просто как национальный флаг Осетии. И никто, большинство не понимает. То есть духовно-религиозная составляющая. То есть вместе они образуют, вот, если его в живом виде представить, то огонь, огненные цвета, огненный флаг. То есть общественный нарт, это, Алагата, Сартаката, Бората. То культура, нравственность, понятие ас, воздан, это все верхние слои общества, духовно-религиозные. Потому что вот кто-то говорит, обижается, что а чем мы ниже, чем мы. Причем здесь это? Главное в жизни человека это стремление к духовному совершенству, нравственность. Это главная база. Воин, будь то он воин, будь то торгаш. Вот вы еще мне говорите, никакого отношения к политике не имеет. Вы это этим скажите. Израиль этих получите, евреи, они вам скажут. Так вот, каждый из этой прослойки общества за границей своей родины, его судят почему? По его культуре, по менталитету, этикету. Что он из себя представляет? По культуре. Поэтому воин должен быть со своей головой. То есть культура, религия – это основа. Поэтому я говорю. И вы мне еще начинаете говорить, типа, главное заводы построить, Ленин и так далее. Какой Ленин заводы? Это понятно, материальное благосостояние, двигатель. Но главное тут что? Ценность человека. Это чем мы от животных? Культурой. Ахдау. Я забыл напомнить, что Ахдау мы переводим русским словом культура. Вспомните, Ра. Кто такой Ахдаугинлак? Тот, кто несет культ Ра, культ света. То есть это ас, воздан. Вот кто такой. Когда вы это поймете, осознаете, кто такой ас. Не просто национальность, а его истинное предназначение и суть.
и вернете это, тогда будете это тогда ас нести во всей прослойке и в мир, как живые храмы, а не мертвые, поклоняющиеся. У вас убрали вот это понятие богоподобный ас, и вы поклоняетесь кому-то, чему-то, но не своему ас, выбору, что есть истина, правда. Если возрождаться, то именно на основе нартиады. То есть вверху должны быть люди культуры. Не какие-то там поп ММА туда, где они должны там деньги, а люди культуры должны быть на высшем уровне. Целые должны быть институты, философы, и они должны финансироваться политиками, кему, потому что это база, основа народа. Нет головы, нет основы, нет ценностей. Эти люди идут за другую голову, которым мы, к сожалению, доверять не можем, потому что мы их не знаем. Поэтому должны иметь достоинство и гордость в хорошем смысле слова, по крайней мере, все под это сделать. Поняли? Поэтому, кто меня не слушает, тому того ничего не получится, короче. Вот я сказал, вот этот символ, это славы Джанаева, 3 слезы Бога. То есть здесь акцент идет, вот когда вы не путаете этот символ. Почему? Потому что это акцент делается на 3 святилища, 3 слезы. А у меня тут не слезы, не святилища. То есть вот ингуши тоже говорят там, но опять-таки же этот символ культуры, они что, арии, что ли? Культура, или у них, не знаю, ну, символ солнца он был распространен. Не знаю, как у мусульманам это противоречит, пусть сами на этот вопрос отвечают. Но я не из-за того, что у кого-то там ворую, как, ну, это все символы мироздания, разные вариации одной сути, о том, что я вам рассказал. Поэтому так не думаю. Но именно вот моими руками, что я сделал, это вариация, я имею в виду. Это я не хочу сказать, что это мое, не трогайте. Нет, это наша культура. Я вам прояснил. Ваши символы вам самими передал суд знания. Вот такой этот и вот это на флаге. И вот в самоназвании аса, смотрите, что важно. Ну, дайте. Видите, религию свою мы называем аса, асдин. Вот это асдин, я вот именно вот такой вариант. Почему? Во-первых, шрифт на солярный аланский лад, который мы еще почему-то не сделали, идея, да, уже через символику отображается наша культура. Культура ариев – это раз. Свой шрифт, как и у арабов. И... Во-вторых, почему на латинице и почему в середине вот солярный? То есть аса именно с двумя «с», которые образуют четырехлучевой солярный символ, древнейший символ нашей культуры и многих культур. То есть, смотрите, вот и вот трехлучевой. Но если, допустим, вместо четырехлучевого поставить трехлучевой, то суть не меняется. Там тоже два «с» заключены вот в трехлучевой. Разницы нет. Ход там. Просто здесь оно одни смыслы передают, знания. Здесь, в общем, в том числе, вот, допустим, в четырехлучевом мы бы не смогли сказать, что он несет нартиаду, да, где вот здесь 3 цвета обозначены.
И что есть главное, да, сверху белый, то есть культура, то есть это иерархия. Культура, оно главное. Как и в живой этике Агни-йоги. Вон там, у Рериха, вон, видите, вон тот символ был. Пакт Рериха. Я через этот символ, когда увидел, что-то родное увидел и начал узнавать, и не ошибся, что живая этика Агни-йога, благодаря ему он перевел языки там, санскрит, да, на русский, восточную философию, термины, понятия. То есть это все прояснило более нашу культуру. Вот мне через живую этику Агни-йогу открылась еще больше наша культура. То есть оживила. Это же не мертвое. Но смотрите, почему именно так? Потому что два S образуют четырехлучевой солярный символ и проясняет, кто такой ас. То, о чем я все рассказал вам, то есть богоподобный. И вы вот, смотря на это написание, понимаете, то есть, по крайней мере, может кто-то непонятно, кто-то же задастся вопросом, а почему Фред сделал четырех там посередине? Там масса, там же S должно быть. Именно так. И почему? И он начнет узнавать через этот символ, как я через пакт Рериха узнал живую этику. Так и он начнет и поймет, что это символ нашей культуры. Это на Кубанск. Вообще, я забыл сказать еще, вставить, что скифское искусство, да, вот всего, присмотритесь, кто не заметил, звериный стиль, где хищник нападает на свою жертву, они образуют солярный символ. Или можно рассмотреть там какое-то созвездие. Это же не просто так. Это сейчас художники вообще просто, ну, есть художники, он без разницы, там стоят, мазки что-то делают, типа от души они, ну, типа медитации. А тогда в рамках вот племени, народа, вот их искусство, оно несло именно мировоззрение, культуру, наследие. Они не как сейчас, лишь бы там мультики сделать, нартов нарисовать это, о, какие-то слабаки. Тогда были, или вот эти одежду носят без разницы какую. А тогда наши предки, чем они от нас отличались? Потому что они понимали, что вот в этой, среди вот мировых правителей, там, племен, там, борьба же шла. Культурные обмены, важно было знание, культуру, основу сохранять. И они старались, ну, показать, то есть это к вопросу тому, что Ахдау, он с политикой никак не связан. Но это опять глупые люди, уже им по сколько лет, и они так рассуждают, потому что свою историю не знают. Если бы наши предки рассуждали так, они бы в степях, и они бы не появлялись в полном снаряде с золотыми бляхами, там, узорами, орнаментами. Посмотрите на кинак. На рукояти у них там тоже солярным символом, где сверху стерегут грифоны. Это же идеология, что-то, ну, не просто так, лишь бы узоры, красота. Нет, там во всем смысл был. И доминирующая культура. Культура, а вы как эти? Я до сих пор удивляюсь. Вроде против Европы воюем, и до сих пор в галстуках ходят эти политики, депутаты. Как будто своей одежде из своей ничего нельзя сделать. Ошейники одели. Так, что я...
Так вот, ну, в общем, вы поняли, да. Вообще у нас религии, у нас названия нету. Ахдау называется, или как вы поняли, у нас совсем другое мировоззрение. Но почему мы называем религию, начали называть, ну, я его, вот как вы видите, Асса. По сути, оно в самоназвании осетины есть, его ничего придумывать не надо. Просто именно вот через символику, через такой шрифт, моя цель была прояснить народу, что осетин это не просто национальность, а культура. Своя культура. Да, это ж там, в культуре же там не культ православия или культ ислам, культ, именно культура, культ света, культ ариев. То есть мы носители нашего языка. А это говорит еще о чем. Если принципиально сказать, то по сути своей нам подмешивать ну, не стоит с другими религиями. Почему? Потому что, поняли почему. Потому что даже если ты говоришь аз, дан, там, через что, как бы это кому обидно не звучало, и, ну не я же виноват. Сами исследуйте. Я просто свое знание говорю, а дальше думайте сами. Уже вы о себе говорите, что вы Иисус. Воздан, Иисус как-то, Езонан джината, хаста. То, что в нашей культуре было естественно и распространено, этот человек, возможно, из наших краев внес где-то заблудшим дома Израилева. Оугангасама, мантра Оугангасама Бацуды. Маймас Масткунан Самай. Ну, это я так, поймите правильно. То есть говорят, и вот Када Касаваси тоже сравнивает с Иисусом, но не именно с образом, то есть, что это Иисус был. Просто там культура, вот что Иисус нес, да, вот его взять символику, символизм. То есть он нес что? Бессмертие духа, спасение в Иисусе Христе, это значит обрести бессмертие, да, понять дух, в Боге раствориться, в любви, Бог есть любовь. Это же все есть. Вар зон джинада, ар, ищи связь с джинада. Это есть небесная благодать, то бишь, по сути, священные вести. Понимаете? Там же просто в каждом слове целая философия заложена. Чтобы корректно это все выглядело, то надо целая площадка, культурологи, религиоведы и т.д., чтобы это было утверждение шло в обществе. А если нет, тогда таких, как я, воспринимают вообще. Сказочники это. Ну, что есть, то есть. Доказательств я вам миллион привел. Если кто-то в них не увидел, то это ну, его проблема. Но, как я сказал, если даже мы говорим «аз», «райстон», «чидардин», это уже противоречие, потому что когда вы говорите «аз», это все равно, что сказать, что я по сути своей есть богоподобный, то бишь Иисус, то бишь воздан. Понимаете? И это, что самое интересное, вот распространено же на всех в виде названия осетин. Но обман в том, что вы его не воспринимаете как осетин, что это все равно, что сказать осетин или ирон. Ирон что такое? Ирон. Во-первых, Ират-то это вот как Иордания, священная земля, там, где Иисус был, или Дон, Ирдон. Есть там гора Хирмон, то есть священная земля. А Ирон кто такой? Священный, ну, то поняли, да, Иисус, то бишь воздан, то бишь час. Отсюда вы язычник. А кто-то взял и искоренил у вас это понятие под корень.
и заставил вас или внушил, не знаю как, но поклоняться одному образу в созданной религии. То бишь там Бог начинается, чудеса там начинаются, туда водку, естественно, нельзя заносить в церковь, а где 3 пирога, там можно, там нормально. Понимаете, что за самообман произвели? Перехват вашей головой, концентрация. Это все на самом деле бомба замедленного действия, зомби. Поэтому главное, самое главное, в начале ребенку ввести, вот школьникам, базу, основу, кто они такие, через культуру. Не надо их принимать какие-то эти религии, сначала свою надо изучать. Я понимаю, что у нас официально нет такого, да, как институт, вот как у, да, мировые вот эти религии, сколько строится церквей, прихожанами там, что-то, где дух времени не смотрели фильм. А у нас такого нету. Поэтому здесь только своим умом, душой, сердцем и силами. В том-то и суть, смысл. Понимаете, у вас этот суть отобрали, что вы есть сами, по сути своей, Иисус и Ас. Ас это и есть. А вы, поскольку еще что-то принимаете, еще какая-то надбавка, это уже идет смешание. То есть сейчас 1 000 000 человек мне скажут, особенно те, кто приняли там, это нам не мешает наши. Ну, разные времена были. Опять-таки, политика туда-сюда, надо ж думать. Кому-то, может, обидно или еще кто-то гордыней начнет там, что он несет там. Ну, я вам говорю еще, я то, что познал, вот мне надо было узнать, чтобы тоже понять, что мне для себя вот взять, как, ну, вот, наш говорят, мы мусульмане там в Чикале одни, другие мы христиане там. В то же время мы знаем, что у нас своя, то, что нам дискредитируют постоянно, типа неправильно, это язычники там. И вот когда я узнал в одно время, что даже элементарно, когда кто-то говорит, да, это язычники, это, ну, типа идолопоклонники, то бишь неправильно, да, с таким, на такой манере. Сегодня я понимаю, что настолько они обмануты, не знают, что все равно, что вот христианин, допустим, скажет, язычники это многобожники. Знаете, в чем манипуляция и обман? В том, что это все равно, что сказать, вы Иисусы, вы многобожники. Так там все верно. Многобожие, с чего я начал, это то понимание, что в нас есть частица Бога. А вместе мы и есть Бог, поэтому, ну, хуцал, да, творение Творца и все, что окружает, знание об этом, о мироздании, это есть хуцал. Понимаете, насколько обманули вы? Вас заставили принять, убрать вот это понимание от себя и поклоняться другому образу одному. Это есть, чтобы кто ни говорил, ну, лично для меня, идолопоклонничество. А дальше думайте сами. То, что есть, то есть. Тот, кто поклоняется одному образу, ну, тогда как в каждом из нас, наша культура нам говорит, что в каждом из нас есть этот образ. Но не именно Иисус, да, а тот смысл, как вы поняли, через самоназвание Ассы, воздан, понятие воздан, осетин. Отсюда в религии Асдан, то есть Асдин, хотя Дин у нас это вера, но неуместная, а его поэтому маленькими буквами. Просто для обозначения, что все понимали, что у нас, поскольку мы потеряли этот смысл большинства, чтобы
сказать им, мы тоже говорим, у нас своя вера. А так у нас не вера. У нас Аздан, я есть, погну, Адан, Аз есть, вспомните. И наш Бог, он здесь, куда, где, что, где, когда. У нас нет шизофрении, у нас неуместно. Нету, никто не знает краев Творца. Это есть все, и мы часть этого. Поэтому у нас в кого верить? В кого мне тут верить? Я верить могу, что после этого материи есть вот этот дух, и все. Зачем мне в это верить? Мой Бог, то, что меня окружает, я часть этого. И это все в таком живом свете, как бы. А наш язык, наша культура, она нас просто связывает с этим. Как я говорил, через язык, символы, культы, да, русский язык, как он, да, полностью пронизан этим. Рассвет, доброе утро, ура, ура. Да, позитивный такой, когда радость, видишь, ура, это же от радости бывает. Вот заметьте, ура, радость, везде свет, связь с Творцом, с духовным миром, халар, нарты, народ. Вот что так. Если, допустим, вот сюда тоже букву «С» сделать, то еще тоже богатый вариант будет. Правда будет, тогда он лучи в левую сторону. Ну, разницы по сути нет. Все зависит от вашего воображения, восприятия. Ну, вот, сами эту А буквы тоже образуют солярный ран. То есть, понимаете, какая мощная идея заложена в этом всем и наследие, которое ведет исследователя к знаниям. В древности, что-то. Вот еще здесь. Вот это буддийский солярный символ. Для чего я его тут сделал? Чтобы вот здесь я все разные вариации солярных символов сделал, и чтобы раскрыть его, да, что он в себе несет в источниках. Одно из, вот, допустим, в буддизме, что он обозначает. По сути, вообще в древних, ну, так я видите, каждый цвет на нем это символизирует первый элемент, главный из которых огонь. Посередине это, то есть вот Творец, любовь или эфир, да, из него возникают 5 первоэлементов. Земля, то есть ветер, вода, земля. И то бишь тот смысл, что, ну, прежде всего это солнце, то есть огонь. И у ариев было в зороастризме солнце олицетворял видимый, зримый Бог в физическом, его свет в материальном мире. И Блаватская говорит в станции о духовном огне, там алхимия, сера, ртуть, соль, то бишь, там я конкретно не помню, что это дух, огонь пребывает, в общем, в разных степенях сгущения, в других своих, ну, элементах. Все есть, то есть дух. Вот когда изображают древних богов на фоне нимба или солнца, это тоже знание о том, что в нем, в каждом творении есть, в общем, дух Творец. И вот такой. И здесь я написал, что схема вот здесь принципиальное устройство души.
Здесь вот все эти звуки, которые Блаватская символы описывала в своих трудах, тоже я выписал специально. Как она их... Я же вам говорил, представьте теперь 3 пирога, как мы начинаем делать этот культ. За исключением того, что наш культ еще богаче по смыслу. Почему? Потому что вот вначале же 3 пирога раздвигают, типа символ хаоса, а потом молитва происходит и объединяет. Ну, вот здесь вот, видите, 3 мы ставим с точкой в центре. Потом молитва, да, то есть через руки и разрезаем крест-накрест. Ну, одна и та же символика. Или танцы возьмите наши. Кто-то скажет, что ты все подстраиваешь, там, танцы под этот. Ну вот смотрите, вот, не знаю, вот те, кто ансамбль Алан создает, они из этой основы создавали сим. Вот, когда вот круг образует, там в центр выходит солист, солистка, или они вот эти все, вот видите, когда они в ряд стоят и начинают вот кружить там, ну крест мы, по-моему, я не видел. Крест в танце образуем. Вот я специально тоже вот сделал образы танцующих мужчин, видите, и солярный символ. Вот те, кто танцы создает, ансамбль Алан, вот вам, я вам даю знания, на основе чего и как должны танцы создаваться, исходя из древнейшей культуры Арии. Вот последовательно смотрите, как должно идти. И солярный символ. Просто я его не хочу показывать еще, что-нибудь скажут. Просто я не могу не показывать, потому что это символ нашей древней культуры вообще. Так-то она у нас везде в памятниках, артефактах типа кубанской, топориках. Просто этот Гитлер очернил, а так вон в буддизме посмотрите там, наберите солярный символ на груди у Будды или в буддизме, там везде, и на домах, и на одежде, даже на лбу печатают. Короче. Поэтому никакого это Гитлер очернил это все. Все нам испортил. Поэтому у нас культура в тени была, тем более во времена Вов, кто бы тебе сказал, мы арии там. Это было под запретом. А так мы арии. Аланы это и есть арии, асы, суть синоним один. В общем, госансамбль Алан, вот, у них и так все нормально. Ну, они же хотят основы знать. Это для всех. Вот это то, что я лекцию рассказал, начинает. Вот, допустим, 3 пирога культ. Где вы слышали такую интерпретацию? Они просто часто многие спорят, как делать там. Ну, надо же понимать, для чего это делали, какие знания оно несет, почему так. А для этого надо эти моменты, основы знать, что, как сотворение мира, первопринципы и т.д. И тогда уже все хотя бы в общем и целом становится все на свои места. Что такое Бог? Восприятие и понимание этого, что куда-то, а мы и сами есть посредством вот материи, и вот мы в быту здесь это все отображаем. И Бог, сотворение мира начинается тогда, когда мы вот есть ясно. Все ясно. А не история придумана. Это что же история? Когда я вам рассказывал, там в начале был там, когда? Если учитывать, что бесконечности времени нету, а мир он тогда, когда вот ты есть.
Значит, мир сотворяется тогда, когда ты есть, и ты есть Бог богоподобный. Через тебя проявляется это. Вот и вся истина. Кому молиться, чего да как-то. Значит, так-то там много можно. Мы воевали против фашизма, конечно. Да, видишь, политика. Политика, я ее не verstehe. Гордыня. Посмотрите, вот то, что Осилки скидывал. Эльст Мулдаши в поисках города богов. Причиной вот этих войн одна – это гордыня. И никто это не рассматривает, типа, а что гордыня? А идет борьба за ресурс туда-сюда. Я даже не знаю, сколько у меня зарядки. Кому-нибудь вопросы есть? У кого есть, можете задать по теме. Я просто не знаю, зарядка у меня еще сколько там. Сармат да царамбон. Зардягай да ондар сармат. Фарстата некама есть, вот рацутан. Просто вот так как-то так. А так, если что, если вам что-то конкретно интересно, пишите, могу тему сделать, или может по теме сами что-то хотите передать, рассказать, чтобы это другие увидели. Ну, а тема культуры, всегда обращайтесь, пишите. Конор Макгрегор Минфенсуй, Azzurajța măiesunță, Kiriston din Digora Katmana Fitalta Kiriston din Nekat Истонца. Ну, куфе устанца от захтонца. Фред, что ты бред несешь, мои наши предки мусульмане, там минарет-то начали. Но дальше этого они никуда не смотрят. Тем более это сейчас в селах актуально.
eşke kuramılıyor, Айданца Горун. И это как бы статусы. А так, Халамула Гон, и дискредитируется наша культура, деградирует, потому что если принимать что-то, изучать, то обязательно в религию куда-то. Арабская религия, а не наш язык сакральный, нартовский эпос. Вот что неприятно. Автоматически дискредитация идет. По разным причинам. Потому что, видите, их винить-то тоже, ну, Сахефут нечего, это ханама, общество виновато. У нас официально нет этого. А кому бы, что бы. Нету этого. Поэтому, а большинство у них какие-то личные проблемы, стресс, депрессия. И находят свое спасение. Ну, находятся те адепты их религии, которые сразу им волшебные слова говорят, и все, человек ушел. И все, что за рамки этого, своих вот аятов, других, все они уже не воспринимают ничего. То есть это все люди придумали и начинают, а вы, а у вас 40, а вы вон посмотрите. А что такие рассуждения? Это на самом деле очень беда, проблема очень большая, очень. Как вы поняли, по фактам, представляете, сколько надо было чего произойти, чтобы мы это все забыли, то, о чем я рассказал. У вас даже даже когда речь идет вообще, слово, когда даже говорится вера, религия, да, слово, автоматом уже в подсознании образы встают у людей какие? Из религий, которые им через брошюры, может, свидетели Иеговы, другие, у них уже готовы. И когда они видят таких, как я, со своей головой думающие по-другому, да, как исследующие, они уже думают так, что это кто такой, как он, здесь целый этот, тут, как может он. То есть у них уже негативное восприятие идет. Большинство из них, они закрыты, им ничего, они еще сильнее будут с ненавистью или с гордыней смотреть на то, о, что он умничает тут, кто он такой. Очень много моментов, это очень сложные вопросы, но это очень важные, потому что они формируют личность молодежи. У нас же есть это все в культуре, в образах, нартовском эпосе, героях. Просто они, видите, не популярны, никто это не финансирует, никто не экранизирует. Нету и тех образов, за которым молодежь следовала, через комиксы, игрушки и т.д. Нету. У нас политики, я вообще... Вот поэтому я им говорю, что без знания истории, именно культуры, основы, ты не политик, ты никто. Они вообще это... Главное место должны занимать именно те, кто несут тогда культуру. Это база, основа, программа. Как в «Матрице». Вот. Я как его, у меня вот показывает, сейчас зарядка заканчивается, поэтому, чтобы сохранить, посмотрите заново эфир и сделайте выводы. Благодарю за внимание. Зардяга, Расфандак Даутов. Если что, пишите.